Всем привет! Меня зовут Юлия, и сегодня я вам расскажу, как я делала вот такой камин. Делается он довольно-таки просто и быстро, но если изменить некоторые моменты, сделать по-другому, то можно сделать еще проще и еще быстрее. Материалы для изготовления могут быть абсолютно любыми, но в моем случае это пеноплекс. Когда делали ремонт, осталось очень много больших обрезков, которые было просто жалко выкинуть. Ну и так как я делала камин из обрезков, то, соответственно, без косяков у меня не обошлось. Где-то я что-то подгонял, где-то у меня что-то не подошло, пришлось обрезать и так далее. Но если вы будете использовать целые листы или у вас же будут немного другие обрезки, то, в принципе, по тем шаблонам, которые я вам оставлю в описании под этим видео, вы можете собрать вполне нормальный камин, без тех косяков, которые получились у меня. Но, в принципе, если о них не знать, в чем были мои ошибки, где что у меня не получилось, то этого даже и не видно. Здесь у меня камин с объемными кирпичиками. Мне хотелось сделать такой 3D-эффект, чтобы он сам весь был такой фактурный. Но можно поступить намного проще, например, оклеив обоями с нужным вам рисунком. В качестве дров можно использовать тоже различные материалы. В моем случае это березовые полежки, которые мы раскололи и добавили туда огонечков. Также дрова вы можете сделать из того же самого пеноплекса, вырезать полежки, придать им форму и покрасить в нужный цвет. Можно разложить веточки ели или просто расставить свечи, то есть здесь уже абсолютно любой вариант декора, как вам нравится. Гирлянда здесь на батарейках, поэтому камин не зависит от розетки, и поставить вы можете его в абсолютно любое место в интерьере. В плане окрашивания я вам тоже здесь подробностей не показываю, так как окрасить вы можете сами, как вам это нравится и как вы считаете нужным, и в тот цвет, который подходит именно вам. Я оставила на данный момент все в белом цвете. В дальнейшем я планирую перекрасить столешницу под цвет темного дерева. Камин я буду делать из пеноплекса. У меня после ремонта осталось 2 целых листа и много больших обрезков, которые я буду между собой подгонять и вырезать мне подходящие по размеру детали. Схему расположения всех деталей, какие нужны и в каком количестве, я оставлю вам в описании ссылку и постараюсь здесь приложить фото. В целом, если делать из целых листов, то вам понадобится их 5 штук размером 120 на 60 и толщиной 20 мм. Клеить я буду все на момент монтаж. Не принципиально, какой вы клей возьмете для этих работ. Главное, чтобы он подходил к вашему материалу. Пока детали склеиваются между собой, для их фиксации нам понадобится еще бумажный скотч. Кроме того, нужен будет нож, линейка, какой-то карандаш или ручка. В принципе, это все. Это, скажем так, фасадная часть нашего камина. Размер ее 80 на 80 и центральная 40 на 40. И теперь мы делим ее на кирпичики размером 8 на 16. Я изначально слегка ошиблась. Нужно сначала проводить горизонтальные линии, а уже потом делить вертикально на кирпичики, так как они идут в шахматном порядке. Учитывайте этот момент. Когда все кирпичики разметили, теперь придаем им объем. Делать мы будем это при помощи какого-либо инструмента. Здесь его нужно подобрать. Это либо конец обратной ложки, вилки, либо нож вам подойдет, может быть какая-то подходящая отвертка есть. Сначала попробуйте на каком-то кусочке. И, соответственно, нам нужен огонь.
Но и так как мы работаем с огнем и пеноплекс при плавлении выделяет ядовитые вещества, то работаем с соблюдением техники безопасности и обязательно хорошо проветриваем помещение. Сильно раскаляем наш инструмент и проводим им по пеноплексу. Соответственно, мы таким образом видим, какой след остается, подходит нам он или нет. И, соответственно, вы можете проверить силу нажатия, насколько сильно нужно нажимать, чтобы не продавить его, не проплавить слишком сильно или слишком мало. Со свечой, конечно, это делать неудобно и долго, и очень даже небезопасно, поэтому все дальнейшие работы я делала уже на кухне около газовой конфорки с включенной вытяжкой и открытым окном. Теперь вырезаем центральную часть. Это будет, скажем так, наша топка, где будет гореть огонь. И здесь главное потом в дальнейшем не перепутать верх и низ, потому что мы эту часть будем тоже использовать. Когда все детали подготовили, то приступаем к сборке нашего камина. Я думаю, здесь все понятно, что куда клеить. Единственное, что так как я делала из обрезков, то верхняя столешница у меня по ширине получилась немного уже, чем это должно быть. И две маленькие декоративные детали на фасаде камина, они у меня выступали вперед этой столешницы, и мне пришлось их подрезать. Но если делать нормально все по размерам, то все у вас получится как надо. Можно, кстати, облегчить себе работу, если, например, сделать столешницу из деталей не разного размера, а вырезать только одну деталь и приклеить уже под ней карниз. Их выбор в строительных магазинах довольно-таки широк. Просто подбираете подходящий вам и приклеиваете. Но учитывайте, что у вас там еще потом будут декоративные кирпичики. То есть тогда нужно будет либо кирпичики сделать поменьше, либо сам фасад немножечко повыше. Или же просто склеиваете 3 детали одинакового размера, либо одну плиту толщиной 5 см, и у вас будет просто плита, безо всяких выступов, без переходов. И точно так же можно сделать снизу, сделать основание и к нему по периметру сделать как плинтус, приклеить карниз. Приклеенные детали, пока у нас высыхает клей, мы еще дополнительно фиксируем бумажным скотчем. Вот именно эта декоративная деталька у меня сюда и не вписалась. Как видим, она выступает вперед, поэтому я ее немного подрезала и потом приклеила.
Когда собрали весь камин, не забываем, что внутри нашей печки тоже должны быть кирпичики. Размечаем их и выплавляем, выжигаем. Столешнице мне захотелось придать фактуру дерева, поэтому при помощи раскаленной вилки наношу рисунок, похожий на структуру дерева. В принципе, такой рисунок можно создать оклеиванием каким-либо материалом, салфетками или влажным бинтом, например, или при помощи шпаклевки. Также шпаклевкой можно придать фактуру кирпичикам, но помним о том, что пеноплекс материал гладкий и к нему она плохо пристает. Поэтому в дальнейшем она может просто от него отколоться, осыпаться. И здесь либо нужно пойти просто на эксперимент, либо придать пеноплексу дополнительную шероховатость, поцарапав его каким-то образом, и тогда уже шпаклевать. Фактуру кирпичика можно придать и тем же раскаленным ножом. Но получаются вот такие вот какие-то пятна, разводы. Либо это можно сделать при помощи обычной газовой горелки. Просто подносим ее близко к пеноплексу, но аккуратнее, потому что он очень быстро плавится и можно перестараться. Причем результат от такой зажигалки мне понравился намного больше. Он получается как-то мягче, интереснее. Столешницу мне дополнительно захотелось оклеить салфетками, чтобы смягчить тот рисунок, который получился от вилки. И клею я все это на клей ПВА, разбавленный водой примерно 1 к 1. Если клей жидкий, то воды можно чуть меньше, если густой, то соответственно чуть больше. У меня самые простые, самые дешевые однослойные салфетки. И чтобы при приклеивании они не сминались, не сворачивались, лучше развернуть их полностью в один слой. Если же нужно 2 слоя, то лучше сверху приклеить еще один такой же. Я решила укрепить конструкцию камина. Так как у меня есть дома кошка, которая везде любит лазить и прятаться, везде во всем видит разные домики, а основание нашей печки держится только на передней стенке камина, остальные боковые к нему просто приклеены. Клей, конечно, надежно все фиксирует, но для большей надежности и уверенности с обратной стороны я сделаю 2, скажем так, подпорки. Я уже начала окрашивать камин, постелила газеты, чтобы не заляпать пол. И у меня нанесен уже 1 слой. Как видим, первый слой ложится довольно-таки плохо, он размазывается, растекается. И пеноплекс у меня оранжевого цвета, поэтому он закрашивается особенно сложно. Если у вас пенопласт или пеноплекс белого серого цвета, то думаю, это будет сделать намного легче. Мне же будет нанести нужно как минимум 3-4 слоя, чтобы перекрыть этот рыжий цвет.
Подробно на окрашивании я останавливаться не буду, я думаю, вы это все сами уже умеете делать. Я же использую для этого кисть и водоэмульсионную краску. Кирпичикам тоже хочу придать фактуру, а кисть после себя оставляет такие вот разводы, какие-то бороздки. И поэтому два последних слоя я буду наносить при помощи губки. У меня есть вот такая вот губочка на рукоятке, которую покупала в канцелярском магазине когда-то еще давно. Можно использовать небольшой валик или самую обычную губку для мытья посуды. Берем ей немного краски и штампующими движениями наносим ее на поверхность. Если одного слоя будет недостаточно, то наносим второй, и тогда фактура будет более ярко выраженной. Это был мой первый опыт создания камина, и уже сейчас, оглядываясь назад на проделанную работу, понимаешь все свои ошибки и уже знаешь, что бы ты сделал по-другому, как-то иначе. Но в общем и целом я результатом довольна, и мне мой камин нравится. Если вы уже делали камин ранее, делитесь опытом в комментариях под этим видео, очень интересно почитать. Ну а у меня на этом все, мастер-класс окончен. Не забывайте нажимать на колокольчик и подписываться на канал, чтобы не пропускать мои новые видео. И до скорых встреч, пока-пока!